Ми повертаємося до нашої студії сьогодні. Говоримо про розвиток іт індустрії. Гості нашої студії Олександр Медовий та Павло Овод. Це представники іт сфери у Харкові. Вітаю вас, хлопці, в нашій студії. Добре і ми має... так рік рік минув. Ось нещодавно ми відзначали вже річницю, як пішов наш експрезидент, і вже є нова влада. Як вам за новою влади? Тобто, наскільки я пам'ятаю, відразу у перші дні ІТ-індустрія також полегшено вдихнула повітря з надією на те, що буде вже по-новому розвиватися ІТ-індустрія. Це сталося? Що було до і що зараз? Ну, скажу, що так зовсім ключових змін для ІТ-отраслі пожалуй не відбувалося. Лічно я вижу, що все таки производились произвели, произвели какие-то более положительные изменения. В частности, уменьшилось количество проверок. А у Проверка вас появилась... так само было? Да, тоже. Админ ты из это Я не скажу, что он был такой уж жесткий. И каждая компания с этим сталкивалась. Ну, на каждая сотая, может быть, каждая двадцатая компания с этим с, с, ну, встречалась. А и... как это выглядело? Так само пожежники приезжали? А, самая большая статья – это нелицизованное программное обеспечение, которое mm -hmm. может быть, может и не быть, но при проверках они не сильно разбираются и могут конфисковать сервера. и остановить работу компаний. Плюс с этим столкнулись компании, скажем, такие продуктовые, особенно украинские, там XUI и прочие, у которых мощности все размещены в Украине. Тоже на них было давление с ну, целью получения такой прибыли. Александра, а что вимагалося? Я памятаю, тоді вимагали, щоб був меншим податок, так? Скільки він був за період там правління Нуковоча і скільки зараз? Дійсно, що е э, налогових проблем в нашій отрасли сьогодні если говорить откровенно мы не мы не наблюдаем 5 с новым с нового года с 2015 года 4 платятся с компенсацией которые получают наши сотрудники сотрудниками обычно но кроме этого мы работаем в таком же правовом поле как и все остальные компании мы платим налоги на прибыль мы платим пенсионный фонд и так далее то есть мы мы работаем в том же правовом поле мировая практика сервисного IT-бизнеса, а и моя компания Altexoft, и компания Павла, мы представляем сервисный бизнес. Структура наших расходов следующая. Примерно 70-80, по разным оценкам, в зависимости от компании, процентов наших расходов уходят на заработные платы. Иными словами, мы не имеем расходов, если сравнивать нас с заводами или с производствами, таких как сырье, таких как перевозки, таких как э, в таком объеме газ или электроэнергия. Таможня. Да. Таможня. У нас НД, нет такого НДС. НДС. У нас нет НДС. А почему? Потому что мы производим интеллектуальную собственность, программные продукты, продаем его за рубеж. И, в общем-то, ну какой НДС может возникать, когда мы uh -huh. говорим о, об интеллектуальном труде? Поэтому наши расходы – это 70-80% заработной платы. Соответственно, если эти расходы э, обкладывать, как у нас в государстве, примерно 60% сверху навантажением, да, у нас uh -huh. есть такое понятие в налоговой практике, то э, этот бизнес потеряет любой смысл. Этот бизнес в целом потеряет любой смысл. Иными словами, мы не просто будем в нуле, мы будем в большом минусе, и этот бизнес закроется. А что этот бизнес дает сегодня Украине? Он дает сегодня по разным оценкам от полутора до трех миллиардов долларов ежегодно валютные выручки, которые напрямую заводятся в Украину. Ну, это, кстати, насколько я знаю, пятерка наибольших проектов, наибольших галузей, которые действительно заводят... экспортная ориентиры. Да, то есть больше нас только металлургия, сельское хозяйство и химия, если я не ошибаюсь. Угу. То есть мы уже обогнали все остальные за каких-то последних 15 лет. И при этом все равно это пока 3-4% бюджета да, растет. Э, да. Но мы понимаем, что потенциал роста этой отрасли очень большой. Поэтому на сегодняшний момент действует э, ситуация такая, что мы, мы бы хотели, э, чтобы в государстве была полностью легализована схема э, работы, э, схема работы для эти отрасли, схема трудоустройства для эти отрасли. Потому что сегодня большая часть тех людей, которые работают как программисты, они устроены как физические лица предпринимателей. А как вообще должно быть? Послушайте, сегодня по закону это абсолютно легальная, так. нормальная, адекватная схема. Поскольку, согласно налоговому кодексу, одним из видов деятельности физического лица предпринимателя является разработка программного обеспечения. Ну, то есть фоп. да? ФОПы, да. они ФОПы, но это абсолютно легально. Но что бы мы хотели как компания? Мы бы хотели иметь возможность трудоустраивать людей, работать согласно трудовому законодательству. Это очень важно в контексте развития отрасли. Почему? Потому что когда к нам приходят большие заказчики, а в Украине, с Украиной сегодня работают огромные заказчики, почти все инвестиционные банки международные, большинство крупных автопроизводителей, большинство самолетостроителей, все работают с Украиной везде, где нужно производить сложное программное обеспечение, все приходят в Восточную Европу. А в Восточной Европе одной из лучших стран до сегодняшнего момента по соотношению цена-качество является как раз Украина. А если говорить про ось брать геополитический контекст, не только Украину, а инши, кто у нас сегодня конкуренты? Индия? Ну, вы знаете, Индия это традиционный конкурент. Объем экспорта в Индию зашкаливает за 100 миллиардов. У нас сегодня по разным оценкам, как я говорю, от полутора до трех. То есть мы сегодня объективно очень тяжело нам конкурировать с Индией. А Соседняя чё, Беларусь. Чё? Ну смотрите, в Индии много лет назад, примерно 15 лет назад, Паша, угу. был принят законопроект. Даже, раньше, даже, даже раньше, в середине 90-х, порядка 80-х... В конце 80-х 80 80 даже. Да, ну, Видите, как я Значит, уже получается почти 30 лет назад был принят законопроект, по которому... Первые 10 лет существования компании, компания имеет очень льготные условия. И налоги на заработные платы, порядка, легальные налоги, которые позволяют трудоустраивать людей как э, сотрудников, э, порядка 5%, uh -huh. если я не ошибаюсь, сов совокупные, и которые, платят, и которые платят компании, и которые платят сотрудник. Соответственно, это дает очень... Плюс огромные стимулы инвестиций в э, образование, плюс э, упрощение бизнеса. Это была стратегия, так? Конечно. И в итоге они имеют колоссальные э, успехи. 100 миллиардов долларов ежегодно заводится в страну только от этого. Если можно, я добавлю, что, кроме этого, Индия традиционно присутствовала на американском рынке. Сейчас, в том числе, не каждый второй технический руководитель этой компании в американских, он индус. Естественно, что он предпочитает при прочих равных работать с индусами. Это раз. Во вторых, просто количество, говорят, количество людей с высоким интеллект, интеллектом в, mm -hmm. в Индии больше, чем все население штатов. Соответственно, mm -hmm. это огромный кадровый потенциал. И плюс еще у них язык, который у них мультинациональный, объединяющий в Индии. Это, естественно, английский. То есть каждый знает английский. Mm -hmm. И в целом мы ну, помним, что индусы тоже изобрели очень, очень, очень много открытий в, в математике, ну уже, уже, уже по сути где-то и в информатике. Соответственно, это один потенциал. Второй это сейчас а, наращивает а, мощности китай а, в этой сфере но и тут да а, но как и в россии и в Китае, россия и китай в эти в эти сферы они такие как а, между собой у них такие отдельные поля они выделяются на фоне всего мира у них собственный поисковик а, это яндекс у россии, а, у, в россии у Китае это байду у них собственные там интернет сервисы и прочее собственные внутренние где-то замкнутые рынки поэтому допустим Азия по часовым э, ПСА, там Гонконг, Япония и прочее, они работают с Китаем, но постепенно количество э, образованных китайцев выходит на рынок, и они тоже вот скоро будут, я думаю, даже э, двигать Индию на этом, на этом рынке. Но... И у меня попутное питание. У нас так само хотели пошуковую систему, властную, украинскую, uh -huh. что-то в этом направлении развивается? Uh, тут uh, сразу, да сразу, идей было, сразу, сразу стоит отметить, что для того, чтобы эта система сработала, нужна очень хорошие инвестиции, во-вторых, нужна своя какая-то уникальность, которая бы позволила конкурировать на другом фоне. То есть, например, Baidu это uh, Google запрещен в, в Китае, соответственно, у них идет развитие своего сервиса, который так или иначе. А Яндекс очень хорошо ориентирован на русскоязычные тексты, соответственно, он mm -hmm. в России больше популярность, хотя в Украине Google меньше. Соответственно, конкурировать с, с Яндексом или с Гуглом очень сложно практически невозможно, как и любым поисковым, uh -huh. поисковым uh -huh. или uh -huh. социальным сетям. если uh особенность -huh. Ну, это должна быть очень такая ориентированность какая-то uh -huh. на украинский язык. То есть, попы, то попы, что... Да, просто... Uh -huh. вот, не, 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 Раз, размер рынка размер играет не очень большое значение, да. и в Украине, к сожалению, особенно сейчас в связи с де-факто военными действиями. У нас и так был всегда небольшой размер интернет-рынка, сегодня он еще больше сократился. А, до речи, если говорить про события последнего года, как-то вплинули и как вообще поступало от Майдана до войны, как они впливали? Вот, это, наверное, наиболее, одна, одна, из наиболее таких болезненных тем для нас сегодня, для предпринимателей. Потому что не секрет, что большинство айтишников системно хотело изменений и поддерживало изменения, которые были из-за которых люди вышли на Майдан, очень много айтишников было на Майдане. Мы понимаем, что за Майданом, следом за Майданом мы столкнулись с интервенцией, с оккупацией части нашей территории. И, безусловно, для экспортного бизнеса это очень большой удар. Каким образом? Поставьте себя на место нашего типичного заказчика. Он хочет сделать проект. Сегодня стараются приходить, хотя мы с Павлом сегодня говорили об Индии и Китае, они стараются приходить в Восточную Европу. Почему? Потому что процент людей, даже среди программистов, которые обладают очень высоким интеллектом плюс хорошим образованием, значительно выше, чем в той же Индии или в том же Китае. Примерно в 3-3,5 раза выше. Соответственно, качество, которое они получают на выходе здесь, оно интегрально Часто mm -hmm. выше, чем то, что они могут получить в Юго-Восточной Азии. А теперь представьте себе ситуацию. Они хотят сделать или продолжить разрабатывать продукт. И тут они видят сводки мировых новостей, где стрельба, mm -hmm. взрывы, война. окупація частини території. Ну территории. і, до речі, наскільки я знаю, вони не, не розуміють, що Київ, там, стільки то сот кілометрів від військових дій, вони асоціюють, що тут повністю є таке? Звісно, ведь ми знаходимося майже в 300 кілометрах від зони бойових дій. 40 від Росії. І 40 від Росії, і для них це важливо. Наверное, немножко более выигрышной ситуацией являются львовяне сегодня, потому что все-таки это порядка 1200 километров, и это самый запад, да, сам, скажем так, самый развитый город на западе э, Украины. Поэтому как раз сегодня м, айтишники Харькова очень сильно активизируются в том, чтобы, э, в том, чтобы пропагандировать и развивать Харьков как город, в котором хорошо и программистам, и в которые нужно заводить проекты. А еще самые робота? Как, мы сегодня чайным? как раз вот мы в последний месяц у нас очень да, там идет да. активная деятельность по созданию Харьковского IT-кластера. Это в нашей задумке это будет объединение компаний IT-шных которые будут инвестировать в промоушен Харькова как для клиентов, так и для наших сотрудников. И для нас сегодня есть и вторая проблема. Это... Так что того, что в Харькове жить модно, только тут в Харь... Харькове. Харькове хорошо для айтишников. Причем не только для сотрудников, но и для угу. клиентов. Наша, ведь знаете, 40 километров от России, 300 километров от э, зоны АТО. Э, для наших клиентов, вы знаете, для наших клиентов это как другой мир. Это как Сирия. Вот в Сирии стреляют и убивают, Сегодня Украина. Примерно на одной ступеньке с Сирией, в которой идет геноцид людей, в которой ИГИЛ. Но с их стороны. Да, с их, страны. да мы, с их стороны. Мы, мы, знаем, а, мы понимаем, что, что, что это да. не так. Но, опять же, эм, мы не докажем этого заказчикам. Поэтому и еще раз... будет выполнять этот кластер? Как он будет? Все-таки а -а -а. новины, э, перемогают э, пиар, мне кажется, внутренний. Самое главное – это заявить о том, что э, IT-компании в Харькове это весомая организация и это весомая часть, весомая часть осознанного, национально ориентированного бизнеса. Бизнеса, который поддерживает сегодня и наших военных, и беженцев, и Дороче, делает огромное количество социальных проектов. Про социально-ветповедальный бизнес, то какие тут приклады? Я лично знаю несколько десятков владельцев или топ-менеджеров различных IT-компаний, в каждой из которых... Есть свои проекты поддерживающие. Многие из них объединяются. Да, у нас нет аналога фонду мир и порядок. Но если вы посмотрите социальные сети, то по моим оценкам примерно 40-45% всех харьковских волонтеров они связаны с IT-компаниями. А если они не работают в них, то они поддерживаются из этих IT-компаний. Ну, IT-сектор, так само. IT, конечно, конечно. Да, help армии, IT. IT-сектор. Uh -huh. Так это только те, которые на слуху. Я могу вам сказать, что лагеря беженцев в Харькове были очень сильно поддержаны айтишниками. Э, зона АТО э, и все, что связано с поставками. У нас компании раз в неделю помогают людям э, системно развить. Стоит добавить, да, что <coughs> была инициатива одной крупной компании, ну, можно назвать ее циклом, а, которая предложила в, в пользу, вот, как у обычных компаний украинских, есть полтора процента налогов в пользу соответственно... Веськовой. Ну, висковые, да, mm -hmm. и так далее. А, компании, у которых есть схема ФЛП, у них, соответственно, такого понятия как нету, да, то есть зарплаты и так далее. Но многие добровольно это сделали. Соответственно, несколько компаний, которые я знаю, и, собственно, нам, Саша, очень хорошо известно, они вот выделили эти ежемесячные взносы и, собственно, их каждую неделю, там, каждый месяц корректируют и направляют. Mm -hmm. ну, наша компания, например, не делала этого в таком режиме. Мы работаем с людьми точечно по проекту, и по нашим оценкам примерно 2,5-3% от всей заработной платы ребята отдают на конкретные проекты, это которые, конечно, которые компания. касаются или беженцев, или зоны АТО. То есть okay. это не касается других uh -huh. проектов, которые также есть благотворительные. У нас осталось буквально две минуты, и все-таки хотелось бы поговорить про то, что на сегодня, так, в условиях того, что у Харкові очень много переселенцев, І ем, наскільки я знаю, це іт індустрія дає шанс навіть uh -huh. одній людині у сім'ї прогодувати усю сім'ю, ну, не приховуючи це, мабуть, найбільш, е, де можна заробити сфера, де можна заробити реальні гроші. Ось тут, якщо говорити про переселенців, чи будете ви працювати, можливо намагатися uh -huh. підвищити чи кваліфікацію, чи надати нові можливості для роботи uh -huh. саме для переселенців? А, ну скажу, що часті ми це вже робимо, і тут немає ніякої філантрапії. Дізна несколько ну, лично в моїй компанії працює 4 людини, які. переселились с той области у нас работают. Но тут не было никакой филантропии, потому что это очень сильные способные ребята. А касательно с нуля можно в четыреста. Теперь, теперь касательно с нуля. Я думаю, что тут нужно понимать, что есть бизнес, есть благотворительность. Ни в коем случае не стоит их смешивать. Не стоит брать на работу сотрудника только потому что, ну, потому что ему нужна работа. Иначе это будет не бизнес, а так непонятно что. Но а сейчас мы готовим как есть, есть еще направление, которым мы занимаемся, называется it бурса курсы для программирования. Мы планируем собственно дать возможность людям, получить базовые вначале, навыки программирования, потом специализированные навыки программирования. Не и... заканчивая университет, Безусловно, можно? да, да, безусловно, это можно, и тем более, что несколько программистов, я знаю, как у Саши, у меня есть программисты, которые не учились в вузах и, собственно, неплохо себя чувствуют. Но, повторюсь, что тут не будет никакой, ну, опять же, какого-то благодарительности. этот человек должен пахать, работать, вникать в это дело, и если компания посчитает нужным, Це не соціальне вона возьмет. Сто радує, що це не только ініціатива моя і Павла. Я можу вам назвати сходу много, много предпринимателей в АйТі, угу. які готові підтримувати тих людей, які хочуть жити в Україні. Дякую. ми будемо про це інформувати наших глядачів. Ми не завершуємо програму і продовжуємо далі дивіться нашу традиційну рубрику Думка громади.